Я проповедую сегодня на теме «Дух завоевателя». Дух завоевателя. Только что здесь принять духа завоевателя. И ходить в духа завоевателя. Амин. Мы призваны быть завоевателями мира сего. Где бы Господь нас не поставил, мы не поставили не просто так там, мы не на витрине для показа. Нет, мы не для показа, мы не для витрины. Мы для завоевания. Мы здесь, чтобы вернуть землю нашему Богу. Господня земля и все, что в ней. Аллилуйя. Я говорю, Господня земля. И эта земля тоже. Направление бизнеса, где Господь поставил нас. Мы там, чтобы завоевать все и вернуть все Богу. Во славу Господу для утверждения царства Его и для распространения Его дома. Аллилуйя. В отношении, порядочности, социальной жизни, порядок в обществе, мы призваны, поставлены здесь Богом, чтобы утверждать Божий порядок, чтобы приостановить всякий хаос. Аминь. И принести Божий покой, Божий прорыв. Там, где Бог вас поставит, друзья, начните видеть себя как завоеватели. Вас Бог поставит быть завоевателями в вашем мире. И сегодня мы хотим посмотреть, каков же дух завоевателя. Какой у нас должен быть дух, если мы видим себя как завоеватели. Аминь. Откройте со мной числа, 13 глава, 26-34 стихи. Помните, братья и сестры, что 3 дня перед служением помазания, что мы делаем? Мы постимся, мы молимся с постами. Так что завтрашнего дня до воскресенья мы держим пост за то, чтобы Бог пришел и приходил могущественно в воскресенье. Аминь. Передайте вашим домашним группам 12 и так далее. 13 глава 26 стиха. И высмотрев землю, возвратились они через 40 дней. И пошли и пришли к Моисею и Аарону, и ко всем обществу сынов Израилевых, пустыню Фаран, Кадес, и принесли им всему обществу ответ и показали им плоды земли. И рассказывали ему, и говорили: мы ходили в землю, в которую ты посылал нас, в ней подлинно течет молоко и мед, и вот плоды ее. Но народ, живущий на земле той, силен, и города укрепленные весьма большие. И сынов Янаковых мы видели там. Амалик живет на южной части земли, Хетей, Иевузей и Аморей живут на горе. Анани же живут при море и на берегу Иордана. Но Халев успокаивал народ перед Моисеем, говоря: пойдем и завладеем ею. Дух завоевателя. Пойдем и завладеем. Пойдем и завладеем ею. Потому что мы можем одолеть ее. А те, которые ходили с ним, говорили: не можем мы идти против народа сего, ибо он сильнее нас. И распускали худую молву о земле, которую они осматривали между сынами Израилевыми, говоря: земля, которую проходили мы для осмотра, есть земля, поедающая живущих на ней. И весь народ, который видели мы среди ее, люди великорослые. Там видели мы и исполинов, сыны Янаковы, от исполинского рода, и мы били в глаза наших перед ними, как саранча. Такими же били мы и в глазах их. Аминь. Дух завоевателя, друзья. Бог обещал израильтянам, Израиловым, избранный Божий народ. Бог обещал Божьему народу сдать им землю. Землю хорошую, где течет мед и молоко. Согласно Исхода 3 главы, 8 стих, Бог говорит: я знаю, кто там живет на этой земле.
Tam живут сыны Янаковы, там живут Хананеи, там живут другие, Есивуты, там живут другие, разные народы, сильные и могущественные. Но я уже принял решение дать вам эту землю, говорит. Я принял решение дать вам землю эту. И говорит, это будет ваша земля. Это земля, где течет мед и молоко. У кого камень сейчас в зале, почки, у вас камни, почка. Правая почка, Господь исцеляет вас. Будьте исцелены и здоровы. Во имя Иисуса. Бог говорит, это земля, где течет мед и молоко. Это земля, где течет мед и молоко. И я ее даю вам. Братья и сестры, это есть моя последняя проповедь месяца призвания. Это наш месяц призвания. Мы знаем, что мы призваны к чему-то. То все еще убежден, что он не просто запросто, попросту родился на свете. Что он призван к чему-то действительно. То уверен об этом. Почему не все удивляются? То действительно уверен, что он не просто так родился в этом мире. Вы рождены для чего-то значительного, правильно? Это правда. Это то же самое, что Бог говорит израильтянам, что идите вперед, не переживайте, у меня есть цель для вас. У меня есть причина, почему я спас вас. У меня есть причина, почему я вывел вас из земли египетского. Я хочу, чтобы вы завоевали землю для себя, чтобы вы жили там и прославили меня там. То же самое Бог говорит нам сегодня. У меня есть план, у меня есть цель, почему я спас тебя от египетского мира греха. Почему я вывел тебя из мира. У меня есть план, у меня есть причина для этого. Я спас вас не случайно. Я вас спас, чтобы вы завоевали этот мир для меня. Я спас вас и посылаю вас обратно туда в мир. Чтобы прежде всего завоевали души людей для меня. Чтобы затем завоевали богатство мира сего для царства, для меня. Чтобы вы пошли и зарабатывали, и завоевали обратно для моего царства, для моего дома, и серебро, и золото, и мед, и молоко. Чтобы вы охватили всю землю, и чтобы вы наполнили эту землю моей хвалой, моей славой. Бог послал детей Израилевы не просто, чтобы они шли в землю хананейскую. Он говорит, нет. Там в этой земле живут какие-то люди уже. Исход 3. Исход 3 глава 8 стих. Там написано, и идут избавить его от руки египтян, и вывести его из земли сей в землю хорошую и пространную, где течет мед и молоко. В землю хананеев. Видите, это есть, кто-то уже занимает эту землю. Хананеи, Хатетеи, Амореев, Ферезеев, Эвеев, Иезувеев, неважно, какие Веев еще. То же самое, ту землю, куда Господь вас посылает, завладеет. Кто-то уже там находится. Может быть, Бог вам дал бизнес, щит или продавать шехов, или как называется? Шехов? Шехлей. Кто-то уже там есть. Точно, 100%. Кто-то уже там думает, что это его земля. Бог говорит, а я посылаю вас, чтобы вы завоевали и завладели. Может быть, Бог положит кому-то на сердце. И это есть слово знания. Я говорю вам сейчас. Кому-то Господь положит в сердце начинать продавать молоко. Вроде бы везде. Что такое молоко? Молоко везде. Молоко вообще не, вообще перспектива там нет. Но Бог кому-то положит на сердце. Сейчас же бремя производить и продавать молоко. И кто-то уже продает молоко. Кто-то уже там находится. Кто-то уже чувствует, что это его земля. Ой-ой-ой-ой-ой. Но Бог говорит, я посылаю вас, чтобы вы, именно вы завладели землею. Слушайте, Иисус или Бог
ni pasila le tiklude, prosta shobi anivziali zemlu kavoni deni kavoni etilisto. Niet. Ons neigt to ludu jetam. Paita mongovarit vam ni nada prosta praitit prostatakus. Ve dojne zavayevat. Zavayevat. Zavoyevat. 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 Poszeknij słowa zavoyevat. To prizwanie, to stusel, который Господь дает вам, осуществлять для Него. Там, где Господь хочет, чтобы вы прославили Его. Там, где Господь хочет, чтобы вы служили Ему. Там, где Господь хочет, чтобы вы утвердили Его царство. Кто-то уже там господствует. Кто-то уже там находится. И Бог говорит, что я хочу его тебе отдать. Не смущайся от тех людей, которые уже там находятся. Не смущайся от того, как они выглядят. Не смущайся от их мощи, от их власти. Не смущайся от их влияния. Слушай меня. Я даю тебе эту землю. Иди и завладай. Завоевать надо. Многие из нас, к сожалению, мы ждем, что там, ракеты летят, или что, праздник какой-то. Какой праздник? Вот праздник вашей мечты, вашего призвания. Вашего завоевания, короче. О чем речь идет, друзья? Бог говорит вам о том, что то, что Бог обещал вам, слушайте меня внимательно. То, что Бог тебе обещал, то, что Бог вам обещал, не придет само собою, не придет просто так. Если вы не умеете завоевать, если вы не умеете обладать, если вы не умеете воевать за свою мечту, ничего не получится. Вы никуда не достигнете, вы никуда не придете, вы никогда не завладаете землей, вы никогда не станете хозяева своей мечтой, вы никогда не увидите чудеса Божьи. Бог дает землю только тех людей, которые готовы обладать и завоевать. Только в то время у израильтяне они должны были воевать физически. Ну, с мечом, и с танком, или с пистолетом. Но теперь мы не воюем физически против никого. Мы не воюем, мы не деремся с людьми. Мы не воюем с людьми, чтобы разрушить людей. Не. Наше сейчас сражение, это какое сражение? Сражение веры. Наше сражение это верою, настойчивостью, верою в Бога, упование, как мы проявляем свою веру в действие, свое напорство, своим энергией, свое желание, своей настойчивостью. Мы воюем верою. Наше сражение есть борьба верою. Видите, он говорит, что уже люди там живут. И Господь хотел дать им, позже, в 13 главе числа, Господь хотел дать каждому человеку, прежде чем Он даст вам почву или ту мечту и призвание, которое Он дает вам, Он желает, чтобы вы видели эту землю. Он желает, чтобы вы имели представление об этом призвании. Это то же самое, что Бог меня прислал сюда, на Украину, и говорил, или наоборот, допустим, Господь, мы здесь уже в Киеве, в Украине, и Господь говорит, я хочу дать вам Европу вообще. И слушайте, Бог даст украинцам Европу. Украинцы уже сейчас не хватает просто людей, которые бы понимали от по-английски, кого послали. Мы бы послали уже во все страны Европы кого-то, если бы вы только могли говорить по-английски, чтобы построить такую же церковь. Просят. Вот уже в воскресенье была команда с Голландии, следующий месяц еще приедет, через месяц еще паломничество начинается. Потому что то, что Бог дает нам, это видение Бог дает, это Бог решил дать, ничего не поделает с этим. Это то же самое, что Бог решил дать нам Саудовскую Аравию или какие-то арабские страны, куда поехал наш пастор. И Бог не просто будет тебя теоретически где-то давать. Бог наш не Бог теории. Он есть Бог практики. Аминь. Поэтому Он сказал этим израильтянам, алло, я вам обещал. Обещаю. Слушайте,
Вам надо же иметь представление, что я вам даю. Вам надо исследовать эту землю. Вам надо пойти и высмотреть. Бог говорит, я вам дам эту землю. И говорит, но я уже вам обещал слово, чтобы вы знали, что я не просто говорю словами, как люди. Вы знаете, много людей, они украинцы, они знаменитые, особенно в миру, они знамениты в этом деле. Говорит много слов, но мало дела. То есть не держать слова. Но Бог не такой. Бог есть Бог, да, нет. И Бог говорит, поэтому я хочу повести вас. Выберите себе представителей, чтобы пойти высмотреть. Осмотрителей, чтобы они высмотрели, чтобы они убедились, что действительно есть такая земля, действительно она просторная, действительно она хорошая, действительно она в ней течет мед и молоко, чтобы вы видели, что я не басню рассказывал вам. Чтобы вы просто поняли, что это факт, это правда, я вам говорю, и что это реально то, что я говорю, что есть. Короче, идите, смотрите эту землю, чтобы вы видели, что действительно то, что я вам говорю, это правда. Бог, братья и сестры, Бог наш, Он не Бог фантазии, Он не Бог утопии. Не Эфиопия, а утопии. Он не Бог утопии. Вы знаете, что такое утопия? Кто не знает, что такое утопия? Вы же жили в советском утопии. Все знают, точно. Да. Это не мираж, то, что Бог создает. Мы все жили в советском утопии. Но теперь мы вышли из утопии в реальность Божью. Аминь. Бог, конкретный Бог. И то, что Он обещает, Он хочет его делать. И Он сказал, вышлите себя высмотрителей, или как Он, заглядателей. И пускай они высмотрят землю и принесут плоды земли обратно. Потрясающая стратегия. И в 17 или 27 или каком там, 27 стихе, вторая часть, они действительно пошли и видели точности, как Бог им говорил. Они видели, что эта земля просторная, что эта земля хорошая, что в ней течет мед и молоко. И они, вы знаете еще, принесли плоды этой земли, что это реальность. Алло, все, что Бог обещал вам, это реальность. Все, что Бог вам дал, Он вам не даст, прежде чем вы увидите впереди. Вот почему, когда Господь дает нам обещание, Он призывает нас, чтобы мы делали исследование в этот рынок, в эту область, в этом призвании. Если Господь призывает вам работать с наркоманами, допустим, вам надо изучать этот рынок, не рынок, эту проблему. Если Господь хочет, чтобы вы работали с больными СПИДом, как раз у нас в мае будет акция. Мы думаем делать эту акцию, я не знаю где, может быть, во дворце спорта даже лучше делать. То есть акция День СПИДа будет 25 мая. И мы хотели делать акция такая. Может быть, нам дадут бесплатно. Вообще-то, вот идея вам. Напишите заявление дворец спорта, это самое культуру, чтобы дали нам бесплатно. Мы хотим делать это День СПИДа, и мы хотим начинать работать с СПИДом. И вы знаете, я начинаю изучать сейчас статистики по СПИДам на Украине. Если через 15 лет, если не остановится, как сейчас растет, 2 миллиона человек на Украине будет одержимым СПИДом, больным СПИДом. 2 миллиона из населения 45. Не дай Бог. Поэтому это серьезная проблема, которым нам надо будет сражаться. И мы хотим конфронтировать эту проблему. Вот когда Господь вам говорит решить какую-то проблему, или идти в какую-то землю, завладеть какую-то территорию, вам надо изучать эту проблему. Вам надо изучать. Вам надо войти, проникать, чтобы понять, что Бог говорит вам на самом деле. Чтобы видеть все проблемы, которые там, и чтобы видеть все решения, которые там. И это то, что Бог сделал с Израилем. Он послал их, идите вы смотрите. Поэтому, если вы призваны Богом, слушайте внимательно и пишите.
Это никогда не станет реальностью в вашей жизни, если вы не будете включать Духа Совета. А что такое Дух Совета? 8 проповеди за апрель прошлого года. Дух Совета – это способность проникать в эту сферу вашего призвания, изучать и выкопать все, что есть там, и начинать понять, что представляет себя это дело. Поэтому Бог послал их туда в землю, чтобы они высмотрели землю, чтобы они посмотрели, какие люди там живут, какие обетования Божьи там и так далее. То же самое, если вы призваны работать с пидом, если я хочу, если я верю, что Бог даст нам победу, я должен изучать эту проблему. Если я верю, что это вообще Бог мне говорит, я должен изучать эту проблему. Допустим, и то, что случилось с израильтянами, они изучали эту землю, были там, но они ужаснули, когда они были там, когда они увидели. Они увидели все обетование Божье, что это правильно, что земля хорошая, что она просторная, что мед и молоко течет, но они ужаснули, когда они увидели масштаб проблемы, величины проблемы, которые там были. Это то же самое, что человек, Бог говорит человеку, иди работай с больными спидами. И он приходит, смотрит, сколько проблем в обществе. И вы знаете, что думает? И говорит, 2 миллиона скоро будет. А я только один. Что я могу делать, чтобы такое остановить? Я не могу остановить туда, чтобы они не занимались блудом, прелюбодеянием. Сколько еще казино распространяется? Сколько еще вообще места, где блудов просто хватает? Как я могу это остановить? Это та проблема, которая там есть. Но Иисус, Бог учит нам и говорит, это была проблема остальных заглядателей. 10 заглядателей, которые видели обетование Божье, что это правда, но они видели Божью проблему. Все призвания, которые Господь вам дает, куда бы Он вам ни дал, куда бы Он вас ни призвал, там есть проблемы, везде есть проблемы. Вообще-то призвание Божье, оно всегда связано с проблемой. Если Бог вас призывает зарабатывать деньги, значит есть проблема. Вы знаете, какая проблема? Нет денег. Или не хватает денег. Поэтому Бог вам призывает зарабатывать деньги, чтобы пришли деньги. Если Господь призывает вас работать с спидами, это значит, что есть проблема. Что с ними? Бани много спида. Значит, это есть проблема. Если Господь призывает вас быть проповедником, это значит, есть проблема. Какая проблема? Значит, проповедники, значит, люди неверующие, значит, грешники валом. Значит, надо спасать грешников. То есть, какое бы призвание, все призвания связаны с решением проблемы. Бог видит проблему, и Он хочет послать решение, поэтому Он поднимает нас. Вы должны это понять. Поэтому мы не должны испугаться от проблем. Но там, где мы читали, вы помните, что случилось с этими заглядателями? Скажите мне вслух. Что случилось с ними? Вы забыли уже? Хорошо, давайте тогда мы читаем. Только пару человек слышат. А мы запомнили. 13 глава, 13 глава. Последняя фраза, там говорит, они принесли всему обществу ответ и показали им плоды земли. То есть это правда, то, что Бог говорит, что там есть плоды. И это то, на что Бог хотел, чтобы они обращали внимание. Бог хотел бы, чтобы они обращали свое внимание и сосредоточили только на плоды. Но они что сделали? Они пошли дальше и начали рассказывать. Мы ходили в землю, в которой ты посылал нас, в ней подлинно течет мед и молоко. И плоды ее, вот. Это на то, что Бог хотел, чтобы они сосредоточили. Но 29 стих. Но народ, живущий на земле той, силен, и города укрепленные, весьма большие, и сынов Янаковы, мы видели там, и так далее, и так далее. 34 стих. 34 стих читайте. Там мы видели исполинов, сынов Янаковы, от исполинского народа, исполинского народа. И мы были в глаза наши перед ними, как саранча. Такими же были мы и в глаза их. Бог знал, что эти народы там живут, или нет? То ответит мне, Бог знал, что эти народы там жили, или нет? Он, конечно, знал. Он в курсе. Он знал о их мощи.
on znal a їхні способності, он знал, что они исполнили. Бога не пугает твое призвание, твой вызов, нерешенные проблемы там, какие там тяжести, трудности, сколько денег там надо, сколько связей надо, связи надо, сколько нужны документы подписывать, сколько нужна регистрация пройти, сколько бандитов там сорят, сколько там мафиозники там в этом рынке. Богу это ерунда вообще. Это ничего для Бога, потому что Бог больше всякого имени на земле и на небе. Бог больше, чем всякой силы. Бог больше, чем всякой трудности. Бог больше, чем всякого исполнения. И Бог хотел, чтобы они поехали туда. И не подчеркнули ему. И дали Богу перешин проблем. Нет, Бог просто хотел, чтобы они пошли туда. И для себя убедились, что там действительно есть все, что он обещал им. Если Бог тебе обещал, что он тебе даст наркоманов, или спидов, люди, которые больны спидом, инфицированы. Если я обнаружил, я начал изучать этот рынок, и обнаружил, что много-много больных спидом в городе. 2 миллиона будет скоро. Я должен сказать, слава Богу, что их много, потому что, значит, Господь даст нам их в руки, чтобы во спасение. Значит, я нашел, кого спасать. Если Господь послал меня в арабские страны, и я видел, что там вообще грех полным ходом, вообще тьма такая там, вообще никто, наоборот, убивал христиан, вообще ислам, Магомед везде. Слава Богу, я не должен замечать исполненных. Бог видел, Бог знал их. Он знал, какие их силы. Он послал меня, чтобы я мог видеть плоды, какие будут от них. Плоды земли. Плоды земли. Я должен видеть мои потенциалы. Какое обетование, что мне завладеть там. Если Господь говорит, что мы привезем Европу к Господу, я был в Голландии. Первый раз, где я видел, чтобы живые люди, живые субъекты стояли на витринах, как показы, магазины, показывал женщины в Голландии. Голландии я был. Голландии. И там женщины стоят, как витрины. Вы знаете, как магазин, как, показывал сувениры и так далее. Вот там женщины стоят, люди стоят, как товары. И они крутятся, так как машина новая крутится в магазине, так они крутятся вот так. Они все на колледже. Они все на колледже, потому что в здравом уме никто не может так стать на витрине. Я не мог поверить, что человек нормальный может так выставляться. То есть они, скорее всего, напились, или они накололись, и поэтому они могут без проблем так стоять. Но вы знаете, что эти голландцы, которые там живут, они боялись уже, они уже говорят, что с голландцем, с Амстердамом уже ничего не сделаешь. Все, уже тут из правительства приняло законы, чтобы усыновить это. А Бог меня туда посылает, чтобы завоевать эту землю. Вы видите в результате марихуана. Да, бесплатно. Да. Они даже продают героин бесплатно даже. Да. Я был там, это ужасно. Я еще не видел такого города, который развращенный таким образом. Но вы знаете, первый день, когда я там был, второй день, я спал первый день, ночью, вы знаете, на меня набросились бесы. Во сне. На меня идут просто, как, может быть, 10 тысяч их, наверное, или, может, миллион их. И я иду, и в этом сне я иду вот так, и со мной идут пастыря, которые меня пригласили, они сзади, они даже не видят ничего. И я в этом сне, Бог мне дает видеть, как эти бесы идут на меня, говорят, зачем ты приехал сюда, А я иду, а где-то в этом сне я чувствую, что само небо идет за мной. Что Бог, Иисус сам здесь.
И я иду вот так. И как они идут, они как бы спешат, чтобы меня поглощать. Я говорю, их много, может быть, миллион. Так много. Они хотели наброситься на меня вообще, как бы, они злые такие. Зачем ты приехал сюда? И они все бежали в мое направление. А как-то я смело так. Я просто пришел, как будто я иду против всего зала. Вот, один иду, и я просто иду. Как будто нет. Вообще, я боюсь их. И когда они приближаются, они спешат на меня. Как только что они приближаются ко мне сейчас, вроде бы они сейчас покроют меня. И не дойдя до меня, может быть, такого расстояния, они все падают назад. Все падают, как буря воды, как, воды, все просто падают. И я иду, они уже падают. И они все были брошены какие-то, как океан или что-то. И Бог мне говорит, вот то, ради чего я тебя послал сюда, скажи слово. И я слышу это, и я начинал говорить слово. Слушайте, то, что я видел, эти все, как они, ты идешь в туалет, там есть автомат, да, который Кока-Кола и так далее. Там не Кока-Кола выходит, там выходит, чтобы, как это, безопасный тест, презерватив. Это презерватив выходит вместо Кока-Кола. Что хочешь, наркотики выходят. Но Бог мне показал это сон, чтобы понять, что это ответственность за это бесы. Еще ради этого я тебя прислал сюда. И когда я понял, что Бог за мной, они все падали и рушились. И после того, как я уехал в прошлый раз, церковь это было 700 человек, сейчас 1100 человек. Это уже почти удвоилось. Сейчас движение началось. Почему они сюда приезжают, паломники? Они говорят, мы теперь поверили первый раз, что мы можем взять нашу страну. И поэтому я так хочу, чтобы мы, украинцы, наша церковь, чтобы мы поверили в то, что Бог дает нам. Я так хочу, чтобы этот дух завоевателя был в нас. Чтобы мы не боялись ни обстоятельства, ни репутации, ни греха, ни бесов, ни исполинов, ничего. Чтобы мы не поступили, как эти люди, которые говорят, мы маленькие, мы украинцы, у нас нет денег, вы же уже все есть, как мы можем? Бог вас послал. Бог вас поднимает. Бог вас призвал. Бог вас помазал. У нас будут деньги. У нас будут все. Вот там в Арабских Эмиратах чудный Бог делает. Чтобы содержать только нашего пастора там. Каждый месяц нужно будет для аренды, квартиры и так далее. Где-то $2000. Но у нас, чтобы присылать в Киев $2000 каждый месяц, это тяжело будет для нашей церкви чуть-чуть. Но Бог чудным образом решает это дело. Чудным образом решает. Чудо просто. В Китай тоже мы посылаем миссионеров. Наверное, чтобы тоже содержать, там нужно будет 1000 человек в месяц. $1000 в месяц. Но чудным образом Бог тоже это решит. В Западную Европу тоже самое, чтобы там жить. Минимум надо 1000 или 2000 в месяц. Чтобы посылать миссионеров. Но мы будем, потому что это Бог посылает нас. Мы принесем Евангелие по всему миру. Эта земля возродится во имя Иисуса. Эта земля, не просто Украина, вообще вся земля преклонится перед Всевышнего Иисуса. О, и все глаза увидят, что Иисус Господь. Все колени преклонятся, и все уста исповедуют Его Господом. Это будет, друзья. Это просто будет. Это просто будет. Франция, мы дойдем туда. Мы доедем туда тоже. Очень бесовская страна тоже. Франция. То есть многие там кордоны и так далее. Но вы знаете, Бог будет использовать украинцев. Мы начали школы, где мы изучаем английский, иностранные языки, французский. Давайте изучайте. Бесплатно можно поступить, изучать английский. Поверьте в ваше призвание. Поверьте, что вы можете. Эти люди, они говорили, мы не можем. Вот мы не говорим по-русски, мы не говорим
по-ихни языку, по-немецки, мы говорим по-русски, мы не говорим по-французски, по-английски. Я не смотрите на проблему. Решите проблемы. Поверьте Богу, что Бог хочет вас использовать. Вот эти люди, они видели эти проблемы, эти исполинов, испугались. И говорили, мы не можем, мы выглядим как саранчи в своих глазах. А их глаза тоже мы выглядим как саранчи. Откуда ты знаешь, как ты выглядишь в глаза чужого? Глаза чужого, только чужой знает, как ты выглядишь. Может быть, наоборот, они боятся в это время. Может быть, наоборот, они испугаются от тебя. Но потому что они смотрели на себя не так, как Бог хочет, чтобы они смотрели. Они уже видели себя в глаза свои, как саранчи, а эти, как исполнители. Они говорят, мы не можем. Но слава Богу, что есть другие люди, которые имели дух завоевателя. Это Халев и Иисус Навин. Посмотрите, это 13 глава, 31 стих. Это как наше здание. Если вы услышите, сколько будет стоить, чтобы построить наше здание, вы бы сказали, никогда в жизни. Вообще это никогда не будет. Слушайте, это будет. Откуда мы увидим это? У нас есть дух завоевателя. Мы имеем дух Халева. Мы имеем дух Иисуса Навина. Сколько нужно, чтобы это строить? Ты знаешь, сколько это будет стоить? Не важно, сколько будет стоить. Это Божий заказ, он выполнит его. И здесь, 31 стих. Но Халев успокаивал народ перед Моисеем, говоря, пойдем и завладеем ею, потому что мы можем одолеть ее. Скажите, пожалуйста, мы можем одолеть ее. Мы можем решать все проблемы, которые Господь ставит перед нами. Мы можем исполнить свое призвание. Мы можем одолеть всякое горе, которое перед нами. Мы можем завоевать всякую землю, которую Господь обещал нам. Какая разница между этими людьми? 10 человек говорят, мы не можем. Вы знаете почему? Это потому что на самом деле то, что они видели, факт. На самом деле, если по-физически смотреть, исполнили действительно были там. Гиганты были на этой земле. Действительно тяжело. Их больше, может быть, 10 раз больше, чем израильтян. Если по-физическому считать, это невозможно. По-реальному считать. Это правда было. Но, когда Бог вам дает призвание, слушайте внимательно и напишите это. Бог вам не дает призвание для того, чтобы вы сами могли решать ее собственной или даже естественной рукой, силой. Всякое призвание, всякую силу, которую Господь ставит перед вами, всякое призвание, которое Он дает вам, Он не дает вам, чтобы вы его решили своими собственными руками или силой. Ваша сила слишком мала на самом деле. Эти люди видели, что их сила слишком мала. И что они не могут. Но то, что они забили, что Бог, когда Он посылает, Он не посылает, чтобы мы воевали своей силой. Он посылает, чтобы мы полагались на Его силу и на Его способность. Я знаю, что страны откроются нам. Мы пошлем миссионеров с Украины во все страны мира. И будут деньги содержать. Вы увидите. Мы приветствуем Иисуса, мы принесем Иисуса обратно на землю. Я не могу понять, что происходит. Если честно, мне обидно. Я молодой человек, мне 33, в этом месяце, через месяц будет 34. И мне просто обидно за христианство. Просто обидно. Всего лишь 200 стран в мире. Но что Иисус говорит, что Евангелие должно быть проповедовано по всей стране, и Он придет. Представляете, 1000 лет уже мы стараемся это Евангелие проповедовать. Вы знаете, куда мы посылаем миссионеров? Там, где они уже есть. Там, где уже никому не нужно. Уже переслушали 1 000 000 раз.
Там, где уже и кушают. Но что это нам стоит? Найти посвященных 200 человек и посадить их самые тяжелые. Ну, 200, ну, вот хорошо. Найдем 1000 человек и по 2 пошлем их. Или по 3. 200 всего лишь страны. И чтобы каждый из них делал просто в своей стране, или то, где Бог его послал, то, что я, допустим, делаю здесь. Все. Один такой Sunday хватит повсюду. И я говорю Богу, только помоги мне. Только помоги. Пошли в эту церковь посвященных людей. Действительно, люди, которые хотят отдать свою жизнь Богу, которые хотят полностью Богу служить. И если я найду 1000 таких людей, разные будут функции. Кто-то будет финансово посылать, кто-то будет молитвенно поддержать, кто-то будет сам ехать. Но если я найду такие преданные души, хотя бы 1000, я говорю, Господь, я даю тебе слово, мы дай идем до конца мира. И мы сделаем свою часть. Чтобы это Евангелие при нас, в нашей жизни было проповедовано на самом деле во всех странах света. И нам не будет стыдно встретиться с Иисусом. Дух завоевателя. Давайте, пускай этот дух будет у нас. Давайте не будем довольны просто то, что мы живем. Я лично не хочу жить, если не жить для того, чтобы мир, весь мир, чтобы земля преклонилась перед Творцом. Я не хочу жить для ничего большего, только для этого. Давайте отдадим жизнь для того, что стоит. Потому что мы знаем, какая награда ждет на небе. Мы знаем, что там мы зарабатываем себе этим самым богатством, там на небе, где ни ржа не будет, где вора не будет, и где вечно у нас будет мир и покой и радость, и где мы можем радоваться со всеми людьми, которые мы приведем к Господу. Слушайте, давайте будем жить для вечной ценности. Давайте будем жить для вечного стремления Царства Божьего, утвердить его по всей земле. Мы есть завоеватели. Бог ревнует за нас. И эти люди, которые говорили, мы не можем, они забыли, что это не я. Потому что кто-то уже думает, ну, задумался о себе. Во все 200 стран мира он пошло. Слушай, это не мы. Мы не смотрим на свои способности. Мы не смотрим на свои возможности. У нас вообще нет возможностей. Я смотрю на американцев. Вы знаете, что есть церкви в Америке, где члены, 10 тысяч членов, может быть, 20 тысяч членов, где каждое воскресенье, я лично знал таких церквей, может быть, 10 или 20 таких церквей, которые каждое воскресенье собирают $1 миллион пожертвования. Каждый день, миллион минимум. Некоторые 3, некоторые 5. Каждое воскресенье. И я думаю, куда они себя строят, куда еще строят? Надо в Малайзию поехать, Таиланд поехать, куда-нибудь в Африку, перевернуть эти страны. Они увидят, эти африканцы, они увидят деньги, они откроют все стадионы для тебя. Не только африканцы, везде. Можно Евангелие распространить по всему земле, пошлать миссионеров, спонсировать их, перевернуть мир для Иисуса, чтобы небо ликовало, чтобы ангели танцевали, чтобы Бог довольствовался нами. Вот для чего нужно жить. Дух завоевателя. Слушай, Бог не нашел африканцев, Бог не нашел американцев, Он найдет украинцев. 2 Коринфянам. 2 Коринфянам. 3 глава, 4-5 стих. Такую уверенность, очень важно, чтобы вы заметили этот стих. Такую уверенность мы имеем через Христа в Боге. Не потому, что мы способны сами помыслить что-либо, как от себя. Нет, но способность наша от Бога. Давайте мы все скажем, способность наша от Бога. Наша способность от Бога. Поэтому мы имеем такую уверенность, как мы имеем. Поэтому мы имеем такую уверенность, что мы завоюем мир для Господа. Что каждый континент,
Каждой стране будет проповедовано Евангелие Царства во имя Иисуса Христа. Это серьезно, друзья. Такую уверенность мы имеем не потому, что мы что-то можем себе представлять. И Халев, он понимал это. Иисус, наверное, он понимал это. Они понимали это. Они сказали, несмотря на то, что исполнили там, несмотря на то, что это тяжело, мы можем завоевать, потому что наш Бог с нами. Слушай, если Господь тебя призывает быть бизнесменом, несмотря на то, кто занимает этот рынок сейчас, несмотря на то, кто занимает эту нишу сейчас, слушай, если ты положишься на твоего Бога, мы говорим не потому, что мы такие крутые, но потому, что у нас вечный Бог, великий Бог, который дает нам землю завладеть. Если Господь говорит, что ты построй больницу для Него, если Господь говорит, что ты завоюешь страну для Него, не переживай, откуда я получу визу туда, откуда я получу финансы, откуда я получу регистрацию, откуда я получу спонсоров, откуда я получу связи, откуда документы у меня появятся. Алло, полагайся на Бога. Вернемся в эту нишу, в это числа, откуда мы начали. Числа, 14 глава. Мы читали 13, теперь 14 глава. Посмотрите, с 6 по 9 стихи. Мне нравится, как Халев сказал. У него дух завоевателя. Мы можем завоевать. Мы можем завоевать. Мы можем завоевать. Аллилуйя. Все, что Бог говорит нам завоевать, мы можем. Не потому, что мы представляем себе что-то, но потому, что у нас великий Бог, который обещал нам, Он исполнит, Он силен это делать. Мы верим Ему, мы верим Ему, мы верим Ему. Несмотря на все проблемы на пути, несмотря на все обстоятельства, дух завоевателя всегда полагается на Бога. Несмотря на трудности, дух завоевателя всегда исповедует то, что Бог говорит, всегда повторяет слово Бога, несмотря на все исполнения, которые впереди. Дух завоевателя всегда говорит, что Бог способен делать то, что Он обещал. Не потому, что мы такие сильные, не потому, что мы такие слабые, но потому, что есть Бог за нами, и это Бог исполнил всего то, что Он сказал. 6 стиха по 9, 14 глава числа. Иисус сын Навин и Халев сын Ефони, из осматривающей землю, разодрали одежды свои. Они такие ребята, точно как я. У них такая ревность захватила, когда эти ребята, остальные 10 людей говорили, мы не можем завоевать, мы как саранчи, но перед глазами их, мы ничто, они исполнили, а мы саранчи. Знаешь, что они сделали? У них так ревность задрала, что они разодрали вообще свои одежды. Ну, ревность, горячие ребята. Вы думаете, что я горячий, эти еще покрепче. Они разодрали вообще свои одежды. Это класс, да? Чтобы доказать им, что, слушайте, вы не поняли. Мы можем, как же вам доказать? Взяли, разодрали все одежды. Чтобы просто дошло до них. Что, слушайте, как вам остановить, как вам донести, что мы можем? Нам надо ставить свою жизнь под поездом, чтобы доказать миру, что мы можем взять эту страну для Господа, что мы можем взять этот континент для Господа, что мы можем завоевать мир для Иисуса. Разодрали свои одежды, 7 стих, и сказали всему обществу сынов Израилевых: земля, которую мы проходили для осмотра, очень-очень хорошая. Вы что? Очень хорошая земля. 8 стих. Если Господь милостив к нам, это от Господа зависит. Завоюем или нет. Не от проблем, не от обстоятельства, не от врачей, не от исполинов, не от врагов. Это от Господа зависит. Если Господь милостив к нам, а Он милостив к нам. Почему? Откуда мы знаем? Потому что Он нас выбрал.
Киеве живеше 3 милиона человек, но меня он выбрал. На Украине 50 миллионов, но нас он выбрал. Он уже милостив над нами. То он ведет нас в землю сию и даст нам ее, эту землю, которую течет мед и молоко. Он даст нам, потому что он избрал нас. Он решил дать его нам. Какое твое призвание? Город, завоевать страну, завоевать область, но какое-то направление отрасли в экономике, отрасли в бизнесе, отрасли в индустрии. Что? Какое призвание Бог вам бросает? Какой вызов Бог тебе бросает? Божья милость уже над вами, поэтому Он дает вам это призвание. И Бог говорит, если Его милость над нами таким образом, Он даст нам эту землю, которая течет мед и молоко. Только против Господа не восставайте. Слушайте, напишите себе. Всякий раз, когда мы сомневаемся в Божьем призвании для нас, когда мы испугаемся перед задачей, которую мы должны были выполнить для Господа, всякий раз, когда мы испугаемся и сомневаемся, этим самым так жаль. Мы восстаем против Господа. Мы выступаем против Бога. Потому что Бог с одной стороны говорит, иди. А мы говорим, посмотри, какие проблемы, Господь. Бог видит эту проблему, что нужна регистрация. Бог видит эту проблему, что нужны деньги. Бог видит эту проблему, что нужны инвесторы. Если ты сомневаешься, ты восстаешь против Бога. 9 стих. Только против Господа не восставайте. Это первое, то, что нам нельзя делать. Не восставайте против Бога своей неверой. Поверьте от зубами, от умрите, но поверьте, что это получится. От дыхания остановится. Все равно никуда не денем. Все равно, что бы ни было, это случится со мной. Во-вторых, то, что вам нельзя делать. Первое, не восставайте против Бога своим сомнением. Второе, не бойтесь народа земли сей. 9 стих также. Не бойтесь проблемы, которые вы столкнетесь на пути к решению своего призвания. Или на пути к отдалению твоей земли. То призвание, которое Господь вам дал, ту цель, которую Господь поставил перед вами, те задачи, то призвание, которое Он вам дал, не бойтесь перед проблемами, которые будут стоять перед вами. Не бойтесь за эти проблемы. Не переживайте за эти проблемы чиновничества, банкротства, за эти бюрократизма, за эти безденежье. Не бойтесь за эти все. Просто не испугайтесь перед задачей. Не испугайтесь перед задачей, друзья. Страх – это не от Бога. 2 Тимофей, 1 глава, 7 стих. 2 послание Тимофея, 1 глава, 7 стих. Написано, что Бог не дал нам духа боязни. Он не дал нам духа страха. Он не дал нам духа испугания. Нет, это не Бог дает страх. Это не Бог дает боязни. Бог дал нам духа любви, силы и целомудрия. Мы должны иметь целомудрие. Мы можем исповедовать правильно. Я могу решить эту проблему. Мы можем одолеть эту ситуацию. Это целомудрие. Мы думаем правильно. Мы исповедуем правильно. Это дух силы. Бог за нами. Мы не испугаемся. Ничего не против нас. Римлянам, 8 глава, 31 стих. Написано, если Бог за нас, кто может быть против нас? Поэтому, когда ты решаешь твои проблемы, когда ты идешь на решение твоего призвания, у вас будет масса проблем, масса вызовов, масса возможностей испугаться. Вы не представляете, сколько угроз на меня было. Однажды меня привезли в церковь, когда мы собрались на кинотеатр Довженко. Когда мы собрали в Довженко, националисты, они принесли мне венки, 3 венки, и макароны венки. И говорят, что передали группе порядка.
Zabuda washem adotavo nedelu dotavani mnedale pismo shomi rasreli mtebea yesete nubirio saseta Israel te shoni ushitnas siake shoni propaveni te itwa ibru simlaka of nevas ubio ubirites ya mtebea da nedelu sheres nedelu ya nu browser ani stodelale ani prince vinki what is opsio vash pastor eta pakoinik prosta ziperedale sio 3 vinki eta hoje pokoran gatovtis Diabo bude tisbugat vas. Generalnie prokuratura Ukrainy, wy знаете, що вони писали обо мне? Закрийте цю церковь від дворя. Это письмо уже постановление их с печатью, оно у меня в офисе лежит. Уже 2 года. Закрыть церковь в дворе Sunday. Sunday еще тут говорит. Будет много масса проблем. Я даже не могу перечислять вам до конца, сколько проблем. Но слушайте, доверьтесь Богу. Доверьтесь Богу. Тот, кто сдается, не побеждает. Но тот, кто не сдается, побеждает. Победители не сдаются. А сдающиеся не побеждают. Напишите вот так. Победители не сдаются. Победители не сдаются. Победители не сдаются. Победители не сдаются. А сдающиеся не побеждают. Это закон жизни. Будьте как Иисус Навин, будьте как Халев, имейте другой дух. Я решу эту проблему. Я решу, я пройду мою ситуацию. Мой сын исцелится. Моя дочка спасется. Моя семья прославит Господа. Мой муж преклонит колени перед Господом. Это бизнес мой. Это бизнес дьявол не соберет от нас. Это бизнес просветится. Это дело поднимется. Это дело будет служить Царство Божие. Это город преклонится перед Господом. Это страна покаяться. Наша страна будет служить Господу. Наше правительство будет христианское. Мы верим это. Мы идем, мы не сдаемся. И не потому что мы такие, но потому что есть Бог за нас. Кто против нас? А Бог уже за нас. Кто против нас? Слушайте, всегда знайте. Согласно 1 Иоанну, 4 глава, 4 стих. Всегда имейте в виду. 1 Иоанн. 4 глава, 4 стих. Какая бы это ни была обстоятельства, какие бы это ни были твердыни, какие бы ни были противники, которые воюют против вас, поймите одно дело, если весь Богом идете, написано, hello, вы от Бога, вы от Бога, ты от Бога, ты от Бога. И если мы от Бога, то против нас, больше тот, кто в нас, больше того, кто в мире. Больше тот, то у вас. Вас есть большой Бог. Вас есть сильный Дух Святой. Вас есть Сын Божий Иисус. Вас есть воинство небесное. Кто против вас? Вы всегда должны это иметь в виду. Сильнейший есть во мне. Если Бог за нас, то против нас. Больше тот, кто в вас, того, что в мире. Не важно, кто в мире, важно, кто во мне. Давайте станем и скажем Богу: Господь, дай мне дух завоевателя. Я могу завоевать землю. Я могу исполнить это призвание. Я могу делать все то, что ты мне поручил делать. Я верю в Тебя, Господь. Просите у Господа дух завоевателя. Вы знаете, в результате то, что случилось, эти все, которые говорили, мы не можем завоевать. Вы знаете, что с ними случилось? Они все погибли в пустыне. Они получили то, что они исповедовали. Они говорили, мы не можем завоевать, и они не вошли в эту землю. Но те, которые говорили, мы можем завоевать, Бог нам даст эту землю. Вы знаете, что с ними случилось? Они завоевали землю и вошли в эту землю. Поднимите ваши руки и говорю: я верю, что я исполню то, к чему ты меня призвал. Я исполню, я верю, какие бы ни были обстоятельства, какие бы ни были проблемы, я верю в Тебя. У кого жертва благодарения или свидетельства, зайдите за сценой. Я верю в Тебя, Господь. Я верю в Тебя. Я верю в Тебя. Мы можем исполнить того призвание, которое Ты даешь нам. Мы можем это исполнить. Мы можем это исполнить. Принесите ваши проблемы, ваши призвания перед Богом.
Принесите то призвание, которое Господь дает вам. Расскажите один на один перед Богом. Играйте что-нибудь, да? Скажите Богу вслух, назовите эти ситуации, ваши вызовы, назовите ваши призвания, ваши проблемы, то, что вам надо решать перед Богом. И скажите Богу, я верю Тебе, я верю Тебе, я верю Тебе, что это осуществится. Это решится. Не спешите домой сейчас, друзья, потому что будет стратегическая молитва после того. Все равно вы придете домой и вы будете смотреть на стенки. Здесь интереснее, чем на улице. Здесь самое интересное место в городе сейчас. Исповедуйте свою победу. Исповедуйте, что исполнится то, что Бог вам говорил. Исповедуйте, что Господь совершит Его призвание для вас. Да, Господь, да, Господь, да, Господь. Исповедуйте это перед Богом. Мы завоеватели, просите у Бога Духа завоевателя. Дух завоевателя, Дух завоевателя. Дух завоевателя. Скажите ему, я ожидаю этот дух. Дух завоевателя. Дух завоевателя. Дух завоевателя, Господь. О, Дух завоевателя. Посмотрите в духовном мире на ваше видение, на ваше призвание. Смотрите духовным миром и скажите Богу, я могу это взять. Мы можем совладать землей. Мы можем совладать землей. Я могу совладать землей. Закройте глаза. Скажите Господу, Господь, я верю Тебе. Несмотря на то, как мне тяжело сейчас. Несмотря на то, как мне кажется, что нету выхода, нету сил. Я все равно верю Тебе. Я верю Тебе, Господь, что Ты можешь мне дать эту землю. Ты можешь мне дать эту победу. Ты можешь мне дать прорыв в этом вопросе. Я отдаю Тебе все эти вопросы. Господь, дай мне дух завоевателя. Прорваться и одержать победу для Тебя. Продолжайте молиться в церковь за себя. Представьте Богу эти видения ваши. Представьте Богу эти проблемы, эти ситуации, эти обстоятельства. В это время я попрошу всех людей, которые первый раз здесь. Если вы здесь первый раз, вы еще не приняли Иисуса в сердце, помашите мне рукой, я еще пригласить вас на сцену, чтобы вы приняли Иисуса и могли ощущать то, что мы ощущаем. Пережить эту благость Божию. Все, кто первый раз, мы рады вас видеть, рады вас, помашите рукой еще раз. Рады вас видеть, рады вас видеть, рады вас видеть, рады вас видеть.
встаньте, пожалуйста, все и приходите сюда ко мне. Церковь, продолжайте молиться за себя, за свое призвание, за свое видение. Пока те, которые первый раз идут, придите сюда. Продолжайте молиться за свое видение, что Господь, я верю в Тебя. Ты мне даст эту страну, ты мне дашь этот бизнес, ты мне дашь этот рынок. Потому что в конце мы будем молиться с вами. Чтобы Дух, это Дух веры пришел на вас. Чтобы Дух завоевателя пришел на вас. Все, кто первый раз, приходите. А те остальные в зале, просто просите у Бога. Исповедуйте, Господь, я верю в Тебе. Дьявол меня не остановит. Мне не важно, кто живет на этой земле. Цены Янаковы или другие люди, которые живут. Наставники, постойте сначала в сторону. Наставники в сторону сначала, в сторону все. Наставники все в сторону. Помогите выстроить новообращенных сначала. Помогите выстроить новообращенных. Благодарите Господа, что вы не боитесь этих людей, которые впереди. И скажите Богу, что я не буду сомневаться. Я не буду сомневаться. Я не буду сомневаться. Кто еще первый раз видел вас? Подойдите сюда, пиво быстрее. Подойдите сюда побыстрее. Вы первый раз. А вы первый раз, да? Если все, кто первый раз уже стоят, тогда наставники могут за ними стоять. Церковь, присядьте, пожалуйста, послушайте дела Божьи. Подойдите. Что Бог сделал для вас. Будьте благословенны. Вы знаете, я каждое утро молюсь, говорю, Господь, если тебе некого взять, возьми меня и направь туда, где ты прославишься. И меня Господь Бог отправил в город Миргород. Я каждое утро поднималась в Миргород. Там курортов много, и там действительно блуд, и, очень тяжело, там тьма. И я каждое утро поднимаюсь и говорю, Господь, где ты должен явить свою славу? Покажи и приведи меня. Вы знаете, я пошла в церковь. Я нашла церковь, я пошла туда. И когда я сказала, что я хочу служить вам, мы младенцы, но Бог дал мне такое дерзновение, просто жажду. И когда я подошла и говорю, я с церкви Слова Веры, от пастора Сандея. И они, знаете, стали, и все так смотрят на меня и не знают, что сказать. И я говорю, Господи, чтобы я Тебя не посрамила, чтобы я не посрамила свою церковь, своего пастыря, излей на меня свой дух. Вы знаете, я не знаю, откуда оно взялось, этот дух дерзновения. Я стала молиться. Понимаете, люди не знают, они даже неправильно трактуют Библию, они не знают, они не знают того, что мы знаем. И вы знаете, я увидела, как Дух Святой, просто Иисус сидит в углу и смотрит, и радуется. Может быть, это малая работа, то, что я сделала, но это такая радость для Господа. И я вижу, как народ, как люди освобождаются. Они получают такую любовь, они открывают сердца, они не знают самых элементарных вещей. Они не освобождены там все, хоть они ходят очень много в церковь. Я хожу год. Я думала, что я ничего не знаю. Я думала, ничего не умею. Но я сразу поставила пастыря, думаю, Господи, только не посрамить Тебя, только не посрамить моего пастора. И стала молиться. Люди получали исцеление, раковые заболевания. Просто падают. Я говорю, это не я, Господи, это не я. Чтобы народ падал, чтобы Дух так касался. Поэтому я просто призываю вас. Не теряйте благословение. Едьте, не смотрите, что вы там ничего не знаете. Мы думаем, что мы ничего не знаем. Но когда в конце я поднялась, говорю, вы знаете, я страж ночной. Они даже не знают, что такое страж. Они не знают, что нужно прославлять Бога. Поэтому просто я призываю, просто, может быть, даже клич вам зову, бросаю вам клич. Поднимитесь и идите, потому что нас ждут. Есть люди, которые, просто вот была женщина, у нее дух смерти. Она говорит, я не сплю, у меня муж выбросился с этажа и разбился насмерть. Я ночами не сплю. Я вижу мужа, и что он ходит и меня зовет. Я говорю, это не муж. Она когда покаялась, вы знаете, один человек для Бога. Для нас сказали, да что такое, один человек покаялся? Нет, это такая радость для Бога.
Так что я вас просто умоляю. Слава Богу, что вы пережили на собственном опыте, что значит, о чем мы всегда говорим, что вам надо выехать из Киева, с этой церкви, чтобы видеть, насколько вы нужны миру. Слава Богу, что она пробовала это на себе. Кто еще здесь, в эту церковь, ходит больше года? Больше года вы ходите в эту церковь. Видите, сколько вас, а она только год ходит. Многие из вас, вы не можете даже похвастаться то, что она делала. Потому что вы думаете, я ничего не знаю. Она точно так и думала. А оказывается, то, что вы уже знаете. Потому что вы не используете как должно. Поэтому вы думаете, что вы ничего не знаете. Пожалуйста, наберите свои 12. Начните оттуда что-то вытворять. Начните оттуда проверять свои силы. Бог дал нам эту систему 12. Когда я говорю уже об этом, как будто люди закрывают свои уши. Не слышат. Алло. Будьте послушны в малом, и Господь поставит вас над большим. Аминь. Люди, сколько людей неверующие? 12, это вообще ничего. Надо было сказать, каждый должен набирать по 100 человек. Вы не знаете, какое благословение это приносит, когда мы ходим по слушанию Божьей воли. Добрый вечер, дорогая церковь. Я буду сейчас свидетельствовать как раз по теме, которую сегодня нам принесли. На прошлой неделе Бог меня послал завоевать землю Буковинскую, город Черновцы, который был сандей в прошлом году в октябре месяце. Там есть 3 церкви у нас. Я поехал туда, меня позвал Бог. Я поехал самостоятельно, без ваших комментариев, без всяких мандатов. Я приехал сам, я нашел эти церкви, я зашел к этим людям. В течение недели я с ними работал. Я был в домашних группах, пасторов. Я был на служениях, я провел с ними 5 встреч. Я возлагал на них руки по их просьбам, мазал их елеем. И были такие чудеса, что я сам был удивлен. Вы понимаете, что это такое? Я за 2 года первый раз вышел свидетельствовать, и свидетельство мое яркое именно по этой теме. Вот сегодня люди выходили, танцевали, были с флагами. Я их себе представил, что они на стартовой линии. Им Бог сейчас только скажет, идите, и они уже готовы идти. Это вот эти люди, которые сюда выходят. А вы подвигайтесь ближе. Вы подходите и занимайте наши места. А мы должны уходить. Не надо нам тут долго сидеть. Нас ждут люди. Нас ждут люди. Я им сказал, что наша церковь миссионерская, и многие люди уже начинают разъезжаться. Я поддержал их дух. Я подкачал. Они вот приедут на конференцию, они, может, и будут вам что-то говорить. Я очень благословлен. Спасибо вам, пастор, что вы нас просто выгоняете. Я сам поднялся и ушел. Спасибо вам всем. Спасибо, друзья. Вы уже 2 года сюда ходите, да? Уже 3. Да, слава Господу. Больше 2 лет уже ходит. Уже 3-й год пошел, говорит. И он никогда даже не вышел свидетельствовать. И тут поехал в другой город, и пробуждение там устроил. Недооценивайте. Многие из вас недооценивайте себя. Сегодня только, я был здесь, я ходил, пришел только сегодня, но я не был на этой неделе здесь. И 3 человека меня остановили. Иван с женой, еще сестры. Они говорят, спасибо вам, пастор. Если бы сказали за другую книгу, я бы понял. Но они все говорят за книгу «Ты и твой пастор». Я говорю, вроде бы я считал эту проповедь даже в церкви. Но на семинар у нас было в прошлом году. Они говорят, книга это совсем другая дело. Потому что церковь, я считаю, одну проповедь, может быть 2. А книга я пишу еще подробнее там. Они говорят, после того, как мы читали эту книгу, как мы много чего поняли. Здравствуйте. Это ваш сын? Добрый вечер, дорогая церковь. Это мой сын. И я хочу рассказать, какое созидательное чудо сотворил Господь для этого ребенка. 2 года лечили ему гнойной отит. Прогнила гнойной отит, воспаление уха. Прогнила барабанная перепонка.
стала гнить кость. Под костью образовалась опухоль. И эта опухоль давила на кость. Короче, 2 раза вот это последнее время мы лежали в больнице. После 2-го раза врач говорит: забирайте своего Сергея. Никакого лечения не поддается, надо оперировать. Значит, надо удалять эту кость. И надо опухоль удалить и поставить туда пластмассу, эти детали. Ну, что вам сказать? Пережила то, что пережила бы любая мама. Дают нам направление в институт, буквально уже на операцию. Но я так себе подумала, в институт я успею всегда. Пойду я доверюсь я Богу и пойду на группу исцеления. Молились мы дома, у меня еще 2-й сын тоже верующий. Пошли на группу исцеления. И вы знаете, мы так уже приняли верой это исцеление. У меня не было сомнения, ни грамма сомнения. И у сына тоже. Но, правда, вещи у нас уже были упакованы, постель, все как обычно. Но мы ее не взяли даже с собой. И вот я ехала с таким намерением, чтобы получить еще консультацию профессора. Стала добиваться этого. Хотели с нас еще деньги там взять. Но, слава Богу, был Господь с нами. И прошли мы все бесплатно. И когда посмотрели ребенка, сказали, там смотрело человека 4. Как она сказала, я забыла. Та кость, которая гнила, она уже зарубцевалась. То есть уже все заживало, покрылось коркой и налаживалось. Она сказала, что... Как она сказала, забыла. Смотрели нас они по очереди там все. Кость наросла, барабанная перепонка есть, но там чуточку не затянулась. И мы вчера проверяли слух, и я врачу свидетельствую, и он так посмотрел на меня. Да вас положили туда, потому что была нужда. Я говорю, да, была нужда. Да вас положили, там было воспаление. Я говорю, нет там никакого воспаления. Слух поднялся, аудиограмму вчера делали, не хватает там 10%, но это против того, что было, это ничего. Слава Господу, только Ему, вся честь и слава. И верьте, Иисус Господь. Он действительно Господь. Есть кто-то в зале, который имеет подобную проблему. Может, вы молитесь за человека, или у вас прямо есть здесь. Поднимите вашу руку вверх, и Бог может исцелить эту ситуацию. Особенно правое ухо. Положите руку на себя, если вы есть. Если вас нет, то вы потом, возложите эту руку на людей, у кого проблемы. Господь, я прошу Твоим Духом Святым, или левое, или правое, неважно какое. Дух Святой сейчас иди, восстанови эти уши на 100%, глиной, я повелевал прекратиться. И все срасти кости, полностью все вернитесь на место. Я молюсь за чудодейственную руку Божью, даже за тех людей, кого нету здесь. Господь, пойди за ними. Пойди за ними. Пойди за ними домой. И яви это чудо до конца. Во имя Иисуса Христа. Уши начните слышать и исцелиться на 100%. Именем Иисуса Христа. А также человек, сестра, который переживает за опухоль по-женски. У вас опухоли по-женски. Именем Иисуса я заклинаю эти опухоли. Уйти прочь, рассосаться до корня. Именем Иисуса Христа. Будьте благословенны. У меня была такая проблема больше чуть чем полгода назад. Сложилось такие обстоятельства на работе, что мне грозил штраф больше чем, около 3000 гривен. И я сказала Богу, что я дам Ему жертву благодарения, и Он меня избавит от этого. И Он меня избавил от этого. Это не по вашей вине, не по твоей вине. Ты не украла эти деньги? Нет. Ты не виновата. Слава Богу. Бог избавляет праведника. Слава Богу.
Я благодарю Бога, за то, что Он привел меня в эту церковь, и я просто была в духовном болоте. Я когда пришла сюда первый раз, пастор Сандрей говорит, что я люблю Иисуса, я обожаю там Иисуса. Я говорю, ну как это можно так обожать Иисуса? Я не понимала вообще этого. То есть я слушала и говорила, но не от сердца. И знаете, через полгода Бог меня так изменил. Просто, через неделю я стояла и говорю, Господь, я просто люблю Тебя, обожаю Тебя. Я потом и сама от себя была в шоке просто. Просто Бог вывел меня, изменил меня сильно. Я так благодарна Богу, благодарна пастору Сандею. И вообще благодарна, что Он привел меня сюда, и то, что, изменяет меня здесь. И то, что я беру свое призвание и знаю, куда иду, и куда идти, и как идти. Я просто благодарна Богу. И благодарите Бога, что вы здесь есть вообще. Это самое большое счастье, когда Господь находит нас. Мир Божий всем. Я хочу засвидетельствовать о Божьих чудесах в моей жизни. Они просто каждый день сопутствуют мне, особенно когда я стала учиться на дневном отделении Института Иисус Навин. Это просто, каждый день и даже по несколько раз в день, просто Бог является сверхъестественным образом. Хочу сказать об одном только. Вот недавно у моего сына был суд. И я с ночной молитвы пришла прямо на суд. И, я не боялась, ожидала, конечно, не очень хорошего. И вы знаете, Дух Святой сошел на прокурора, и он стал пророчествовать. Он испугался, говорит, что со мной происходит. Я говорю, это то. Это то, говорю, что вы говорите, когда Дух на верующих сходит, и они начинают пророчествовать, то мир говорит, что они одержимые. Вот, говорю, Бог просто показал, что когда я пророчествую, то я не одержимая. Вот Он на вас показал. И Он говорит, я верю. И вы знаете, чудесным образом они все это решили. А судья говорит, ой, простите, я не очень вежливо с вами разговаривала. Простите, говорит, и придите в пятницу, мне нужно с вами поговорить. И я хочу сказать, что с тех пор, когда я занимаюсь в Институте Навин, просто произошли глубокие духовные преобразования не только во мне, но в моей семье, в моих детях. Это изменились отношения на работе моей. У меня не было денег платить, но сверхъестественным образом Бог давал работу. И я могла очень легко и в согласии с детьми это сделать и заплатить за эту работу, то есть за эту учебу. И я хочу сказать, что кто хочет учиться, кто хочет идти за Богом, обязательно нужно учиться. Учиться не просто так, где-то что-то, какие-то знания, а глубоко и вникать в дух, проникать просто. Вот на дневном отделении мы просто каждый день купаемся в благодати Божьей. И кто хочет идти учиться, анкеты будут у Миши с правой стороны. Спасибо вам большое. Боже мой, если человек прямо с ночной молитвой идет, конечно, и прокурор заговорит на языках. Спасибо. Давайте станем. Давайте возьмемся за руки. Мы слышали слово сегодня. Дух завоевателя. Есть конкретная земля, территорию, область жизни, которую Господь дает вам завоевать. Это есть у вас. Бог его вам дает. Это ваше призвание. Это области вашего доверия, которые Господь дает вам. Давайте доверимся Богу. Он верен. Не будем сомневаться. Не будем бояться. Не будем испугаться. И мы не будем противостоять Богу, бороться против Бога неверием. Давайте скажем себе, Господь, мы будем верить Тебе. То призвание, которое Ты мне даешь. Я вижу. И я знаю, что я завладею это призвание. Я принимаю дух завоевателя сейчас. Я принимаю духа веры. Именем Иисуса Христа. Я не разочаруюсь. Я не сдамся. Во имя Иисуса я дойду до конца. Я увижу свою победу. И я завладею ту землю, которую Господь мне дает. Господня земля и все то, что в ней. Господь, я верю в Тебе. Я отдаю себя в Тебе, Господь.
Используй меня, чтобы исполнить Твое призвание, чтобы осуществлять Твои цели и мечты. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Господь, я молюсь за моих братьев и сестер. Пускай небо откроется огромным образом над ними. Пускай, Господь, небо откроется над нами. Пускай изльется Твоя благодать. Пускай Твоя сила и способность сопровождает нас. Дай нам видеть и дай нам заплатить. Мы просим за Твою силу и мощь, Твоей способности во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: спасибо большое. Мы увидимся завтра на ночной и воскресенье. Давайте соберем вещи и стулья. Помогите нам собирать стулья. Братья, помогите собирать стулья. Господь, я благословляю моих сестер и братьев. Я молюсь, Господь, чтобы исполнение и полнота Твоей жизни пришло на них. Именем Иисуса, за эту благодарность, которую они принесли Тебе, дай, Господь, чтобы они восторжествовали больше радости и благодарности. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: